Вас приветствует информационная служба канала БТБ в студии Виктория Третьяк. По результатам анализа событий последней недели в зоне АТО президент Украины Петр Порошенко обещает кадровые решения. Сейчас, по его словам, идет тщательный анализ последней недели. И, учитывая обострение ситуации и начало неприкрытой агрессии против Украины со стороны соседнего государства, все это коренным образом меняет обстановку в зоне боевых действий и ставит новые, на порядок более сложные вопросы перед нашими, нашими силовыми структурами, заявил Петр Порошенко. Глава государства также выразил сожаление в связи с тем, что День знаний Украины отмечает в чрезвычайно сложных условиях. Об этом он заявил в ходе торжественных мероприятий по случаю дня знаний в Киевском военном лицее имени Ивана Богуна. Первый звонок сегодня раздался для 4 миллионов украинских школьников. В этом году большинство учебных заведений первый урок посвятили теме Единая страна. Он начался минутой молчания память о погибших за родину. В ряде столичных школ сегодня решили вообще отказаться от обычных атрибутов Дня знаний. Школьники провели акцию «Лекарства вместо цветов». Деньги, на которые планировали купить букеты, перечислят раненым бойцам. В этом году не открылись сотни школ и вузов, разрушенных во время боев на востоке Украины. Впрочем, несмотря на это, большинство учеников все-таки сели за парты. По данным Минобразования, 1 сентября только в столичные школы пришли более 3,5 тысяч детей в вынужденных переселенцев из Крыма и Востока. В целом по стране насчитывают около 20 тысяч школьников, покинувших Донбасс. Премьер-министр Украины Арсений Аценюк поздравил соотечественников с Днем Знаний. Глава Кабмина пришел на торжественную линейку в одной из киевских школ вместе с женой и дочками, школьницами Кристиной и Софией. В своем обращении Аценюк отметил, что учебный год начался не во всех учебных заведениях и не везде, а в стране мирное небо. Перед Украиной стоят большие вызовы, но все вместе мы сможем их преодолеть и защитить нашу страну, заявил премьер. Все наши дети. Все наши дети пришли на 1 сентября. Это является признаком того, что мы с вами непобедимы. Не во всех школах сегодня отметили 1 сентября. Не везде в Украине мирное небо. Не в Украине мы защитим государство, мы защитим наши семьи, и мы защитим нашу страну и наше будущее. Арсений Ценюк также сообщил, что сегодня посетит Днепропетровск, где встретится с ранеными бойцами, которые вырвались из окружения под Иловайском. Из котла под Иловайском Донецкой области успешно вышли еще 54 бойца добровольческих батальонов. Об этом сообщил командир батальона «Донбасс» Семен Семенченко. По его словам, накануне из окружения вырвался взвод разведки и во главе с командиром. И отдельно прорвалось подразделение из 39 человек. В нем были и 4 женщины бойца Донбасса. Также, как сообщил советник главы МВД, Антон Геращенко, из котла вырвались и 11 бойцов батальона «Свитязь» и 4 бойца батальона Дне 1 При этом списки всех, кто еще не вышел, опубликуют сегодня. Накануне из окружения под Иловайском вырвались более 30 украинских военных. В СНБО заявили, что самостоятельно, без поддержки мощных российских вооруженных сил, террористы не смогли бы окружить украинских военных в Иловайске. Представитель информационного центра «Совбеза» Андрей Лысенко добавил, вырываясь из окружения, одна из групп украинских силовиков захватила в плен нескольких российских десантников. Сотник Майдана и командир 4-й роты батальона Днепр Владимир Поросюк вернулся из российского плена неузнанным. Об этом сообщает на странице в соцсети зампредседателя Днепропетровской УГА Борис Филатов. По его словам, Поросюк получил осколочное ранение в голову и был контужен. Попал в плен к российским кадровым военным, и они передали его чеченцам, которые всячески издевались над сотником. Его допрашивали представители главного разведуправления, а потом и ДНРовцы. Однако героя Майдана никто не узнал. Позже террорист передали парсюка украинским военным. Накануне 85 раненых бойцов из-под привезли в Днепропетровский 38-й военный госпиталь. Об этом сообщила уполномоченный президента по вопросам мирного урегулирования конфликта на востоке Ирина Геращенко. У ребят тяжелые ранения. По словам бойцов, они шли так называемым гуманитарным коридором, однако их жестоко расстреливали российские военные. Госпиталь, рассчитанный на 100 человек, увеличивает нагрузку до 200. Однако мест не хватает и кровати поставили даже в коридоре. При этом на странице в соцсетях батальон. Днепр сообщает, что персоналу с такой нагрузкой тяжело справляться. Не хватает медсестер и санитаров, поэтому призывают помочь всех небезразличных. Там ждут волонтеров даже без медицинского образования. Председатель Верховной Рады Александр Турчинов обратился к президенту Украины Петру Порошенко с предложением объявить стране траур в связи с гибелью украинских военнослужащих по Деловайском. Об этом говорится в обращении Александра Турчинова, обнародованном на сайте парламента. Силой АТО за сутки уничтожили около 80 боевиков, град, бронетранспортер, боевую разведмашину, и десанта и КАМАЗ противника. Об этом сообщили в пресс-центре АТО. Тем временем продолжается оборонительный бой украинских десантников с усиленным танковым батальоном Вооруженных сил России. Кроме того, продолжаются обстрелы позиций наших военных около поселков Ленина, Победа, Лутугина, Березина тоненькая Кировская, Янакиева, Донецкая. Со стороны России из ураганов наших военных обстреляли близ Веселой горы. Российские войска вторглись в Донецк. Эту информацию подтвердил министр обороны Валерий Гелитей в эфире одного из телеканалов. По его словам, российские военные есть и в Луганском аэропорту, и в других городах. Ситуацию в Луганской и Донецкой областях министр назвал сложной. Однако добавил, что обстановка очень непростая, но контролируемая. Украина воюет с Россией. Именно Россия решает, что происходит на Донбассе. Мы ведем переговоры не с террористами, а с представителями Кремля, отметил Валерий Гелитей. Украина передала России 9 костромских десантников в обмен на 63 украинских военных. Об этом сообщил спикер информационно-аналитического центра СНБО Андрей Лысенко. О задержании 10 российских солдат на территории Украины СБУ сообщила 26 августа. Одного из них вернули в Россию. Из-за сильных ожогов его транспортировали в госпиталь Петербурга. Пребывание десантников в зоне АТО руководство Федерации объяснило так. Солдаты якобы заблудились. В СНБО заявили, что задержанные не являются военными на пленами, потому что официально Россия войну с Украиной не ведет. Также в СНБО рассказали о том, как украинские военнослужащие оказались на территории России. По их данным, 27 августа бойцы Нацгвардии под давлением боевиков были вынуждены пересечь российскую границу. При этом они придерживались всех норм международного права, зашли на территорию соседнего государства без оружия и официально попросили у российских пограничников разрешения. Батальон «Донбасс» будет доукомплектован и вооружен бронетанковой техникой, артиллерией и минометами. Об этом сообщил советник главы МВД Антон Геращенко. Расширить штат батальона и предоставить ему необходимое вооружение решил министр внутренних дел Арсен Аваков. Среди военной техники будут крупнокалиберные пулеметы, гранатометы, автоматические пушки и другое оружие, необходимое для отражения атак террористов. Также сообщается, что всех бойцов батальона, которые участвовали в освобождении Лавайска, наградят за мужество и стойкость. Нацгвардия отправила в зону АТО современный вертолет для эвакуации тяжелораненых. Об этом сообщила пресс-служба Министерства внутренних дел. Модифицированный Ми-8 оснащен современным оборудованием для реанимации на борту. Также вертолет имеет интегрированную систему для ночных полетов, поисковый прожектор с инфракрасной камерой и лебедку для одновременного подъема двух раненых. Машина может эвакуировать пострадавших с неподготовленных площадок 24 часа в сутки. Перевозит 12 человек. Такой вертолет единственный в мире, говорят в министерстве внутренних дел. Кроме него в зоне Ато есть еще три модернизированных вертолета, в которых можно оказывать первую медицинскую помощь и два транспортных. Сегодня в Минске состоится встреча трехсторонней контактной группы по урегулированию ситуации на Донбассе. В переговорах примут участие представители ОБСЕ, второй президент Украины Леонид Кучма и посол России в Украине Михаил Зурабов. Стороны должны обсудить вопрос освобождения заложников, которые незаконно содержатся на территории России, работу мониторинговой миссии ОБСЕ на украинско-российской границе и формат прекращения огня. Президент Порошенко считает, что возобновление работы контактной группы будет способствовать урегулированию ситуации по Переговоров предыдущее заседание группы прошло в Донецке около месяца назад. Соратник канцлера Германии Андреас Шокенгоф резко раскритиковал призыв Владимира Путина начать переговоры о государственности Востока Украины. Он считает это заявление грубым нарушением суверенитета и вмешательством во внутренние дела нашей страны, а также открытой агрессией против принципов международного права. Немецкий политик уверен, но он должен защитить суверенитет Украины от военных и политических посягательств. И если Россия заблокирует позицию Совбеза ООН, то это должна сделать Генассамблея Объединенных Наций. Накануне Владимир Путин призвал Киев немедленно начать переговоры о государственности Юго-Востока Украины. Однако спустя несколько часов после этого пресс-секретарь главы Кремля заявил журналистам, что СМИ неправильно истолковали это заявление. Австралия вела новые санкции против России. В этот раз в сфере обороны, финансов и нефтегазовой промышленности. Таким образом, Канбера вводит запрет на поставку в Москву вооружения и оборудования для нефтегазовой отрасли, а также ограничивает доступ российских банков на австралийский рынок капитала. Австралия расширяет список лиц, которым будет запрещен въезд в страну. Премьер Тони Эбботт заявил, что новые ограничения соответствуют мерам, принятым Евросоюзом. Давайте будем говорить прямо о том, что происходит в Украине. Россия начала это, и Россия должна заплатить за гибель этих людей. И сейчас Москва пытается отделить восточные регионы от остальной части страны, и таким образом создать отдельное государство. Поэтому я хочу сообщить, что Австралия усиливает санкции против России, приравнивая их к тем, которые уже ввел Европейский союз. Курс российского рубля продолжает снижение. Сегодня на открытии торгов доллар продолжил рост и обновил исторический максимум. За него давали 37 рублей 34 копейки. Главной причиной эксперты называют геополитический фактор, так как признаков деэскалации конфликта на востоке Украины пока не намечается. Пара рубль-доллар может продолжить свой рост. Интервенции на валютном рынке с целью поддержать курс национальной валюты от Центробанка Российской Федерации в ближайшее время эксперты не ожидают. В Москве протестуют против войны. Активисты провели антивоенную акцию, зажгли свечи в память о погибших в Украине. При этом власти препятствовали несогласованному мероприятию и задерживали участников. Сначала 20 человек вышли на Европейскую площадь возле Киевского вокзала, но там им не разрешили провести акцию. После того, как активисты перешли на набережную, начались задержания. В автозак попали около семи участников. В конечном итоге москвичам все-таки удалось зажечь свечи, но уже на другом берегу Москва-реки. Так организаторы выразили свои отношения к абсурдной и позорной войне, которая сейчас идет на Украине. Началась прямая агрессия России против Украины. Как бы она ни коммуницировалась. Мы не в этом случае, не можем в этом все участвовать. Мы против этого. Не должна литься кровь между нами. Наверное, день третий или четвертый идет, как уже военные части, совершенно очевидно, оказались в Украине. Донецке расквартировываются и стали уже на посту. То есть это уже оккупация. Мне очень жалко ребят военных наших, которые как пушечное мясо туда посылают. И мне, конечно, я болею за наших украинских братьев, которые пытаются отстоять свободу и независимость своей страны. И пока на этом все. Еще увидимся. До встречи.